4 глава открывает вторую часть Онегина, и предпослан этой 4 главе эпиграф. Французский писатель Некер «Нравственность в природе вещей». Интересная мысль, даже не то, что новая, а дискуссионная. Эта самая мораль, она результат чего? Она потому, что мы родились, и в нас уже есть развлечение хорошего и плохого, правильного и неправильного. Или это каким-то образом воспитывается. Век просвещения, когда знание становилось во главу угла, рацио становилось во главу угла. Вот с точки зрения рацио объяснять мораль можно, но с другой стороны совсем не все.